мой верный друг, мой друг коварный, мой царь, мой раб, родной язык. Мои стихи, как дым алтарный, как вызов яростный, мой крик. Ты дал мечте безумные крылья, мечты ты путами обвил. Меня спасал в часы бессилия и сокрушал избытком сил. Как часто в тайне звуков странных и в потаенном смысле слов я обретал напев нежданных, овладевавших мной стихов. Но часто радостью измучен или тихой упоен тоской, я тщетно ждал, чтоб был созвучен с душой дрожащий отзвук твой. Ты ждешь, подобен великану, я пред тобой склонен лицом. И все ж бороться не устану, я, как Израиль, с божеством. Нет грани моему упорству, ты в вечности, я в кратких днях. Но все ж, как могу, мне покорствуй или обрати безумца в прах. Твои богатства по наследству я дерзки требую себе. Призыв бросаю, ты ответствуй, иду, ты будь готов к борьбе. Но побежден или победитель, равно паду я пред тобой. Ты мститель мой, ты мой спаситель, твой мир навек моя обитель, твой голос небо надо мной.